где майор? Все хорошо, Вайлетт. Так значит, он жив. Почему? Почему майор Гилберт отправил меня сюда? Немного тренировок, и я снова смогу сражаться! Кто этот майор, о котором она говорит? Он никогда не вернется обратно. Без того душа. Она того же цвета, моя, что и ваши глаза. Умирает от тоски. Давай, я тебе придумаю. Не спеши кричать. Вайлетт. Ты будешь Вайлетт. Ты будешь прекрасной, как фиалка, в честь которой я дал тебе имя. Ты вся горишь. И живи без меня. Я скажу, я горю. И будь свободна. Уверена, Гилберт может покоиться с миром. Покоиться с миром? Вы же говорили, что он Вайлетт, жив. Да пойми же ты, он уже. Что это за чувство? Я не позволю вам умереть, майор. Перестань. Я хочу понять. Люблю тебя. Я хочу понять. Везде. Что значит? Майор! Что значит, я люблю тебя? Мне нужно. И день это дня молюсь. Пусть небо укроет. Не отходи на шаг от меня. Всегда будь со мной рядом. Вайлетт. И если мы встретимся вновь, я скажу тебе то, что так долго старалась понять. Уже давно не верю. Я люблю тебя. Не боюсь, не прошу, но все еще живу. Я родина майора. Так больно, не надо, даже если я больше не нужна, меня нужно уничтожить. Солнце потухло, и избавь меня. Больше не рядом. Как от ненужного мусора. Я еще ни в чем не уверен. Майор, вы что-то узнали? Про майора Гилберта? Вы что-то узнали о нем? Я много молилась, много мечтала, что однажды встречу вас вновь. Майор! Майор! Это я! Оставь меня! Я тебе уже не нужен. Я вижу, как отправить тебе ребенка. На войну. Сам говорил, что ты не инструмент. И все равно стал тебя использовать. А почему вы не должны? Я только ваше оружие, майор! Вижу, как ты, послушавшись моего приказа, потеряла обе свои руки. Так вы, майор, жалеете о нашей встрече. Мы же не любим на Гилберта. Даже сейчас я тебя люблю. Я люблю тебя, Вайлетт моя. И я всегда мечтал тебя обнять.